Само собой нужно будет. Вы все знаете, что лекции я записываю на прямых эфирах, поэтому, собственно, сегодня поговорим о маге. Да, вот с точки зрения условной высокой философии, с точки зрения смысла жизни, который можно вместить в эту самую карту. Давайте сразу, наверное, на мои лекции и перенесемся. Да? Все будет так, как вы любите. Предельно визуально, чтобы было понятно, видно, что за карта, где она, в каком порядке она располагается по старшим арканам, ну и, соответственно, какие архетипы собой представляет, к каким богам относится, и, соответственно, какой вывод можно сделать по этой карте. Если вы задаете вопрос, типа, в чем мой луч миссии, да, в чем мой смысл жизни, в чем мой кармический урок, и вам внезапно выпадает эта карта, как ее все-таки объяснить себе. На самом деле все очень просто. Это чуть-чуть не так, как вот иди и делай, да. Маг это по-простому иди и делай, как Джаз Сталкер у нас пишет в чатике. Это не совсем просто, это не так просто, как хотелось бы. Вот об этом и будем говорить сегодня. Еще раз повторюсь, что свои измышления я не могу назвать высокой философией, скорее так в кавычках философией. Я все-таки не философ, я таролог. Вот, и поэтому рассматривать карты Таро будем именно с точки зрения практического применения к жизни. Философия это, конечно, скажем так, определенное мировоззрение, да, объяснение какого-то мироустройства каким-то образом. Вот. Каждый объясняет по-своему, ну вот мы будем объяснять с точки зрения карт Таро. Почему нет? В конце концов, старшие арканы для этого отлично подходят. Великолепно приспособлены, скорее всего, просто потому, что они и отображают такие вот надчеловеческие какие-то смыслы, архетипы, какие-то идеи, к которым стоит стремиться, чтобы как-то возвыситься над этим бренным существованием и как-то все-таки продвинуться вперед, а не просто там грязь месить на одном и том же месте. Окей, хорошо, начнем, да? Начнем. Что такое маг вообще? В принципе, да, если вам интересны какие-то значения карты, есть лекция на канале, вы само собой знаете, да, постоянные зрители канала знают, что есть отдельный плейлист по старшим арканам, и вот у нас отдельный плейлист по смыслу жизни по этой карте. Поэтому, если вам нужно тарошное применение, да, гадательное, мантическое применение этого архетипа, пожалуйста, ищите в плейлисте старшие арканы. А сегодня у нас размышление такое. Размышление. Хорошо. Маг. Ну, если мы вернемся к нашим лекциям, да, кому интересно, что там за боги, что за символика, опять же, в плейлист по старшим арканам, а поговорим о том, почему, как и зачем можно воплощать в себе основной принцип бога Марса, допустим. Да? Вот бог Марс, как нам написали в чатике, это вот просто иди и делай. Почему Марс идет и делает? Потому что хочет. Для него это достаточно. Да? У него есть какая-то мысль. Знаете, как в самом, как в анекдоте, у меня есть мысль, и я ее думаю, да, вот у Марса есть какая-то мысль, вот это божественное сияние озаряет его черепушку, и каким-то образом у него эта мысль направляется в одну определенную сторону. И он, недолго думая, идет и делает. Это если он Марс. Хуже, конечно, если Арес, да. Вы помните, бог Арес у нас был воплощением зла такого негативного, да? Если вы помните из лекции, Арес это злобный бог войны, бог убийства, кровожадности и того, что он сам себе хочет. Увидел что-то, забрал силой, да, вот тот самый солдат, который обидит ребенка. Вот. Это Арес, это бог, который олицетворял острое желание забрать что-то себе лично, для себя только, еще до более или менее цивилизованного Марса. Да? Марс это уже древнеримский бог. И вот там он был уже как-то более приличным человеком, более приличным богом, он был более разумным все-таки. С ним можно было как-то договориться, хотя все равно основной его идеей было пойти и взять. Что тут думать, трясти надо. Да?
Вот. Однако, опять же, возвращаясь к нашим лекциям, гораздо более интересное и более мудрое воплощение этого принципа «захотел и сделал» у нас воплощает собой Афина. И тут, девушки, которые смотрят это видео, вам очень повезло. Вот этот самый архетип богини Афины являет для вас яркий пример того, как можно проживать карту мир с точки зрения луча миссии, кармического урока и этого самого смысла жизни. То есть, если вы возьмете себе за труд изучить, кто такая была Афина, вы поймете, как вам себя стоит вести, чтобы добиться какого-то успеха на поприще развития своей личности в течение всей своей жизни. Напомню, что связываю я богиню Афину с этой картой, потому что Уэйд, ну я не знаю, может быть намеренно, может быть случайно, воплотил в принципе в этой карте достаточно много черт, присущих именно Афине. Я имею в виду в первую очередь визуальную, да, то есть, ну, в принципе, все это дело мы рассматривали в лекциях, я повторяться уже не буду, если кому-то интересно, видео есть на канале. Однако, стоит остановиться на некоторой символике, в частности, вот та самая змея, которую мы с вами видим, один из атрибутов Афины, сова, еще один из атрибутов Афины, да, и копье тоже очень важно, как и у Марса, у Афины было копье и щит, то есть, ну, она выступала неким таким воином, только уже в женском варианте. Однако, чем она отличалась от этого самого Марса? От этого Марса она отличалась тем, что была более осторожна, более аккуратна и более, скажем так, мудра. Если Марс это великий воин такой, да, помните, вот сам себе один в поле воин, вот это, пожалуйста, Марс. Он вышел, всех победил, да, самый сильный, самый непобедимый, великий, могучий человек, который знает, чего он хочет и знает, как этого добиться. Попросту говоря, да, мужской вариант мага, это подумал, понял, что ты хочешь, пришел и сделал. Вот. А вот женский вариант мага – это богиня Афина. Это мало подумать. Дело в том, что если мы сравниваем мужчину и женщину, у нас волшебным образом получается так, что желания-то могут быть примерно равными у мужчины и женщины. Да? А вот возможности могут отличаться от того, что мужчина и физически сильнее, и хотелка у него развита более, ну скажем так, генетически приспособленная. То есть, грубо говоря, у мужчины-то больше вот этих самых мужских гормонов, всякого там тестостерона и прочего добра, вот, которое позволяет и помогает ему добиваться того, чего он хочет. Ну вот той самой природной злости, такой хорошей злости, умение отстоять все-таки свое желание, да, растолкать других людей локтями и пробиться к тому, что тебе нужно. Почему же у нас именно с магом связано такое желание? Потому что маг у нас воплощение олицетворенной идеи, олицетворенного желания. Планета Марс, первый дом, Овен, это вот все о том, как человек может воплотить свое желание в этом, скажем так, материальном существовании. Грубо говоря, Марс — это не когда человек понимает, что он хочет чего-то с какой-то определенной целью, потому что дальше там что-то будет, какое-то великое будущее, он как-то поможет людям, он как-то спасет свою семью. Нет, он просто чего-то хочет сейчас, и он остро понимает свое желание. Вот в этом плане, если вам выпадает такая карта, маг, в первую очередь вам нужно понять, что же вы хотите-то в этой самой жизни. А когда человек начинает понимать, что он хочет, вот у него появляется такое иногда даже болезненное ощущение. Я хочу вот этого, и я четко понимаю, чего я хочу. Дайте мне вот это. Вот. И таким образом он и будет идти к своей цели, расталкивая других людей локтями, тех людей, которые мешают ему пробиться к вожделенной цели. Вот. Ну, представьте себе, что идете вы в магазин, заходите, думаете, так, нужно там взять молока, яиц, всякого такого прочего. Потом видите, стоит очередь. Вам не хочется в эту очередь. Вы отчетливо знаете, что я не хочу стоять в этой очереди. Вот у вас есть мысль,
вы ее думаете, и вы понимаете, что я лично, как человек, как личность, находиться вместе вот с этими всеми, да, толкаться там абсолютно не хочется. Вот. Но внезапно вы узнаете, что там вообще-то за прилавком раздают по совершенно смешной цене как раз то шампанское, которое вы давно хотели купить себе на Новый год. Да? Вы оббегали полгорода, нигде нет такого шампанского, вы вот привыкли, живете вы где-нибудь, я не знаю, в Перу, да, или там в Бразилии, где, ну вот нет советского шампанского. А вам позарез нужно именно советское шампанское, чтобы окунуться, так сказать, во вкус детства или юности, там, кто когда это шампанское пил. И тут вы видите, что там продают это вот шампанское. И у вас тут же включается режим мага, да. Я понял, что я хочу, а вот теперь я хочу туда пробиться. Вижу цель, не вижу препятствий. Вот это, скажем так, боевой маг. Это человек, который идет и хорошо, четко понимает, что ему нужно сделать, чтобы добиться того, чего он хочет. С этим ощущением очень ловко, умело работают сейчас, знаете кто? Это самое. Коучи. Да? Коучам, как правило, достаются клиенты с перевернутым, с негативным магом, которые либо не понимают, чего они хотят, либо хотят абсолютно не того, что им нужно по жизни на самом деле, да, то, что не делает их счастливыми. Поэтому чем занимаются коучи? Они этого мага ставят им в правильное положение. Объясняют человеку: нет, ты этого не хочешь. Ты хочешь вот этого. Да? То есть человек, который приходит к коучу с ощущением того: вы знаете, я не могу достичь своего желания, я не могу там заработать денег. А коуч начинает работать с человеком, выясняет, что на самом-то деле ты не денег хочешь заработать, ты хочешь себе машину какую-то новую, да, допустим, там какой-то Феррари. Ну вот, есть много разных способов, как получить себе эту самую машину. Допустим, жениться на человеке, у которого эта самая машина есть уже в гараже. Вот настоящий правильный коуч объяснит вам, как вам в вашем положении самым лучшим образом поставить себя на правильные рельсы, которые ведут вас к правильной цели. Вот человек, который сам себе коуч, это и есть маг. Человек, который учится в течение всей своей жизни правильно ставить себе цели, достигать своих, не то чтобы достигать желаний, ставить перед собой эти самые желания. Почему? Потому что основное действие мага — это взять где-то там, откуда-то там идею и воплотить ее в жизнь. Внезапно понять, чего ты хочешь, и семимильными шагами направиться к своей цели. Само собой, что правильный маг — это не такой Марс, не такой Арес, которого я вам описал, да? Ну, допустим, в чем разница между Аресом, Марсом и Афиной в описываемой мной сценке про советское шампанское и сумасшедшую очередь, да? И вы понимаете, что очередь-то огромная, шампанского ограниченное количество. Как же вам пробиться к своей цели? И вот маг начинает соображать. Осматривает себя, понимает свои сильные и слабые стороны. И вот если он Арес, если он туповатый, но жадный, охочий до шампанского товарищ, он, особо не обращая внимания на существующую реальность, с диким воем бросается в эту толпу, там, отдергивая людей за уши, распихивая локтями, действует жестко. Кусая там за мягкие части тела, да, делая так, чтобы люди рассосались, и чтобы он пробился с боем, с кровью на губах, пробился к вожделенному шампанскому. Это Арес. Марс, более цивилизованный бог желаний, он действует по-другому. Он начинает действовать один на один с каждым противником. Этого отпихнет так, этому поставит подножку, с третьего там стянет шапку, выкинет, тут убежит за шапкой. В общем, такой военной хитростью, тактикой начинает действовать. Да? А вот что делает Афина? Афина действует не столько военной тактикой, сколько военной мудростью, то есть стратегией. Что она делает? Она начинает кричать громким голосом, что люди вон в соседнем отделе такое же шампанское в 2 раза дешевле продают. Вся эта толпа собирается,
срываются с места и бегут раскупать это шампанское как бы в 2 раза дешевле. Само собой, это военная хитрость, военная мудрость. Афина спокойно проходит к вожделенной цели и берет без всяких препятствий вожделенную цель. Вот вам разница между 3 богами. И, конечно, перевернутый негативный маг — это Арес или Марс. А вот правильный маг — это мудрый человек, который понимает, чего я хочу, и как наименьшими усилиями, с помощью своих сильных сторон и обходя свои слабости, можно добиться намеченной цели. Вот когда вам выпадает луч миссии, вы все знаете, да? Те, кто знает, что такое луч миссии, знают, в какой школе вам, скажем так, сканируют этот самый луч миссии, выдают. Вот если вам выдадут мага по лучу миссии, то можете смело понимать, что вам в этой жизни вообще нужно научиться познавать себя, научиться познавать свои желания и учиться с этими желаниями грамотно работать. Не срываться в дикую драку, хотя вы там в 2-3 раза легче противника, а действовать хитро, по-умному, с учетом военной тактики, стратегии, с учетом своих сильных сторон и с учетом слабости противников. Вот как-то так. В общем и целом, маг у нас таким человеком и представляется. Вот, это вкратце. Думаю, вы уловили, ощутили, да? Сейчас чуть попозже поотвечаю на ваши вопросы. Там уже вижу, что есть интересные вопросы. Сейчас мы их затронем. Я думаю, что там будут интересные аспекты, которые помогут мне как-то раскрыть карту еще глубже, вот в этом самом смысле. Давайте вспомним, что такое еще 1 том. Я думаю, у вас, может быть, не очень хорошо будет видно, потому как я почему-то тут так и не сделал шрифт крупнее. Ну да ладно, зачитаю. Значение 1 дома в зодиакальных домах, скажем так, я просто взял текст какого-то первого попавшегося более или менее внятного сайта по астрологии. Это не мои формулировки, это, скажем так, какие-то стандартные формулировки, попавшиеся мне вот на первом более или менее нормальном сайте. 1 дом у нас символизирует самого человека, его личное проявление, характер, манеры, походка, внешний вид, поведение, способ завоевания им внешнего мира и вопросы личного самоутверждения. То есть у нас в принципе 1 дом, да, а в 1 доме у нас с вами, если вы помните по нашей системе, маг и высшая жрица. Маг — это само собой Марс или Арес, или Афина в частности. Ну, Афина не столько по Марсу, сколько скорее по сочетанию мага и высшей жрицы. Потому что высшая жрица — это такая вот скрытая энергия, да, скрытые возможности человека. И развивая свою Афину, да, женщина, да и мужчина в принципе, да, должны найти в себе источник вот этой мудрости, источник этой огромной энергии, возобновляемый, да, этот самый ядерный реактор внутри себя, который является Плутоном. Но это уже про высшую жрицу. А вот маг — это скорее умение добиться своего. Во-первых, по 1 дому умение понять, что ты есть вообще, кто ты такой, да, раз кто ты такой. Помните, вот этот самый вопрос, который, ну, я не знаю, может быть, вам, тут меня все-таки большая часть девушек смотрит, нежели мужчин, но я думаю, что если мужчины примерно моего возраста, то в 90-х годах вам приходилось сталкиваться с вопросом где-нибудь, особенно в пятницу вечером, когда вы идете домой, да, с какой-нибудь студенческой вечеринки, вот, вам приходилось сталкиваться с вопросом: слышь, пацан, а ты по жизни кто? Вот этот самый вопрос мы должны себе задавать по магу. А ты вообще, я вообще по жизни-то кто? Кто я такой? Да? И вот если мы найдем себе этот ответ, да, я вообще, вот допустим, когда я осознал в конце концов, что я человек, который интересуется человеческими отношениями, которому постоянно на всех студенческих вечеринках
как-то так получалось, что к концу вечеринки, знаете, как все расползаются по разным кучкам, по разным группам, там какие-то разговоры за жизнь такой вот начинается уже такое вот, да, последняя стадия вечеринки. Почему-то всегда в последней стадии вечеринки я обнаруживал себя с каким-то либо знакомым, либо малознакомым человеком, либо девушкой. Чаще всего это почему-то были девушки, которые мне жаловались на то, какие у них тяжелые отношения там с партнером, с парнем, с мужем. Ну, в общем, плакались мне в жилетку. Вот. Я поначалу, пока был наивный, я думал, что это ко мне такой интерес проявляют, а потом понял, что не-не-не, это вовсе не ко мне интерес, это интерес к тому, что люди плачутся мне в жилетку. Вот этот вариант. Потом я как-то осознал, что карты Таро — это тема достаточно интересная для меня. Я всю жизнь собирал какие-то картинки на компьютер, просто интересные, какие-то сюрреалистические такие. В общем, какая-то символика не очень понятная. Я не совсем понимал, зачем я забиваю память компьютера вот этими картинками, да. Пока, в конце концов, не вышел на карты Таро, пока не начал находить эти архетипы в этих картах. И когда у меня вот это мое умение и возможность успокоить человека, как-то объяснить ему, как и что ему там нужно делать в личной жизни, да, либо в саморазвитии, либо в чем-то таком, да, в нахождении ответов на нужные вопросы, я вдруг осознал, что вот эти разные темы, да, что мне интересно, то есть мне интересны какие-то архетипы, связанные с философией, с мифологией. Что я умею хорошо, да, то есть успокаивать людей, объяснять им, где они ошиблись, чаще все-таки указывать на ошибки. Вот, все-таки у меня этот самый в асценденте, вернее, асцендент в Скорпионе, да, поэтому, может быть, поэтому на ошибки я так умею указывать людям. Вот. И, соответственно, третий вопрос, который как-то сам привязался к этому всему, за что люди готовы мне платить. Люди оказались готовы платить мне за то, как я им объясняю, какие ошибки они совершали в жизни, там, в личной жизни, либо в рабочей карьере, либо на пути саморазвития с помощью вот этих самых архетипов, с помощью карт Таро. Вот когда все это у меня сошлось, я тут же понял, что вот так вот это я хочу на самом деле. И как только я понял, кто я такой, что я вообще-то человек, которого коротко можно охарактеризовать как таролог. Да? Можно, конечно, и как гадалка, можно, конечно, и как шарлатан, как некоторые считают. Вот. Но если следовать вот этому правилу, познай себя, и ты поймешь, кто ты такой, это даст тебе огромную энергию. Я в самом деле нашел себе эту огромную энергию, и это движет меня дальше по жизни, дает мне средства к существованию, дает мне уверенность в себе, дает мне понимание того, куда вообще я хочу и могу двигаться. Дает мне ощущение и понимание того, кто я по жизни. Вот по жизни, да, я таролог. Если бы раньше знать, да, раньше парням из подворотни я бы с большей уверенностью мог бы ответить, кто я вообще такой по жизни. Вот люди, у которых выпадает этот самый маг в луче миссии, в смысле жизни, в кармическом уроке, должны понять, кто они такие и что они могут принести в этот мир. Потому что маг делает? Он берет идею сверху и воплощает ее внизу. Да? Помните основную идею мага, что наверху, то и внизу. Если есть какой-то верхний божественный принцип, какой-то смысл, который может воплотиться через вас в эту жизнь, то если вам интересен сам процесс воплощения этого божественного смысла на нашем материальном уровне, берите, да воплощайте. Да? Вот самое главное делать это не с целью себе урвать кусок этой материальной жизни, как это делает Арес, да, или Марс, а делать это, как делает мудрая Афина. Аккуратно, осторожно, с пониманием того, что, если вы помните, Афина была богиней, которая помогала героям, да? Это была одна из покровительниц вот тех самых героев, которые шли на какой-то великий подвиг.
Вот, можно сказать, она им давала понимание того, что, зачем, почему и как им нужно делать в этой жизни, чтобы прославиться, да, либо чтобы достичь целей, завоевать какой-то город, или вернуться домой. Вот, Афина чаще всего помогала. Вот когда вы найдете в себе эту внутреннюю Афину, она тогда сыграет вам роль высшей жрицы и даст вам доступ к этой бесконечной батарейке. Вот мне на самом деле, знаете, если раньше была необходимость заставлять себя ходить на работу, да, потому что работа мне раньше казалась таким предметом необходимым, да, такое вот неизбежное зло, через которое надо пройти, чтобы прокормить себя, свою семью и прочее, прочее. И я, как любой нормальный человек, разделял работу и хобби. Вот поначалу Таро у меня было хобби. Вот. И я заставлял себя ходить на работу. Не могу сказать, что я работал на неинтересных каких-то работах, на разных. На самых разных. Были и неинтересные, были очень увлекательные занятия в моей жизни. И с интересными людьми я общался, работал вместе. Вот. И в разных коллективах, и в сугубо мужских, и в сугубо женских, и в смешанных, и в каких-то иностранных, и в русскоязычных. В общем, всякое в жизни бывало, всякое интересное. Работал и руками, и головой, и под управлением, и сам был начальником отдела, да. В общем, всякое было в жизни. Но когда я понял, что на самом деле мне интересно, да, к чему меня тянет, какое во мне живет желание, какой огонь вот горит по Марсу, а Овен это все-таки стихия огня. Овен это баран, который четко понимает, что я хочу это и все, вот ничего другого мне не надо. Упертый как баран в хорошем смысле, в хорошем понимании. Это когда человек идет к поставленной цели. Непрошибаемо, неизгибаемо, как человек, который всеми фибрами своей души желает достичь своей цели. Вот когда я понял, что вообще все эти три понятия, то, что мне интересно, то, что я умею, и то, за что мне готовы платить люди, можно совместить, вот тогда этот маг у меня заиграл всеми красками. Тогда мне стало на самом деле интересно жить. Вот, в общем и целом так. В общем и целом о маге можно сказать примерно такое. Вот. А слабости мага на этом пути это противоположности. То есть по нашей системе, ну, смотрите, по астрологии, если человек находится в центре вот этого самого космоса, да, вокруг всякие планеты, дома, зодиакальные созвездия и прочее, прочее. Человек находится в центре. Солнце, которое возникает в момент его рождения на небе, да, допустим, человек появился на Земле, Солнце у него находилось, допустим, в Овне, да, то есть мы сейчас рассматриваем Овна, то тень человека падает в обратную сторону, в противоположность. Настоящий Овен, да, то есть человек, рожденный Солнцем в знаке Овна, будет отбрасывать тень в весы. Соответственно, там будет слабое место этого самого Овна. Там будет темный участок, который Овну при всем желании разглядеть очень сложно. Ну, скажем так, слепое пятно, слепая зона, которую Овну сложно понять. А весы это как раз умение понять другого человека, умение понять желания другого человека, нужды другого человека и возможность жертвовать своими желаниями ради другого человека. Смотрите, весы это полное, ну как бы, да, идеальные весы и идеальный Овен, так будем рассматривать таких двух сферических коней в вакууме. Вот этот самый идеальный Овен, он хочет все для себя. Ну как, то есть он понял, что он хочет, и он движется к своей цели. А вот весы — это человек, который основным смыслом своей жизни видит осуществление желаний другого человека. Да? Такой идеальный помощник, идеальный партнер, идеальный супруг, который помогает тебе достигать того, чего ты хочешь. И вот сложнее всего магу понять как раз, что вообще каждый человек сам себе маг. И вот все эти битвы магов, да, которые мы видим в каких-нибудь фильмах, типа там, «Властелин колец». Помните, как в первой серии, да, или в какой, дрались
маги, да, Гэндальф и Саруман. Вот. Вот это, скажем так, образ того, что если каждый человек понял, чего он хочет, то вот начинаются конфликты интересов. Правильный маг, он понимает, чего он хочет. Вот. Но вообще самое слабое место мага — это, конечно, умение понять желание другого человека. Вот маг, который не очень хорошо помнит о том, что вообще-то все мы люди, все мы человеки, вращаемся в социуме, живет в социуме, он будет забывать о чужих желаниях. Неправильный муж будет забывать о том, что у него есть жена. Вот, он будет идти к воплощению своего желания. Увидел там какую-то симпатичную блондинку, забыл о том, что есть жена, потому что слепо пошел за своим желанием. Вот когда желание тебя берет в оборот, вот это негативный маг. Это слабый маг, который вот ничего не может поделать с этим самым своим желанием. Он хорошо знает, чего он хочет. Вот это как Ларису Ивановну хочу, да, и все. И вот строго за этой блондинкой идет. Помните в этом самом, в «Матрице», еще в первой «Матрице», когда этот Морфеус знакомил Нео с тем, что такое вообще «Матрица», и показывал там вот ту самую блондинку, да, которая отвлекает внимание сосредоточенного на своем желании человека. И вот там были фразы о том, что ты должен понимать вообще, куда, зачем ты идешь, а не отвлекаться на какие-то посторонние желания. Вот. В этом плане маг должен сосредоточенно идти к своей цели, и само собой он должен, как мудрая Афина, помогать другим героям тоже преодолевать эти сложности, потому что если он забудет о том, что вообще одно из основных его назначений — это помощь другим людям, вот тогда ему будет плохо. А почему маг должен помогать другим людям? Почему правильный маг не может думать только о себе? Просто потому, что вот вся эта линия, Овен Весы, как и любая другая из 6 линий, да, у нас 12 знаков зодиака, 12 пар, которые составляют 6 линий. Это, скажем так, 12 таких зон, 6 вот таких вот зон развития, да, можно представить себе, знаете, как это? Есть такие эквалайзеры в звукозаписывающих студиях, да, там, где либо в плюс ползунок идет, либо в минус, да, то есть как выставить правильно звук, чтобы все было сбалансировано, чтобы звук был идеальный, да, вот правильно выставить настройки. Так вот, можно сказать, что каждый человек — это такое вот сборище 6-полосных эквалайзеров, которые еще и собраны в такой вот, в такую звездочку, да, и вот эти ползунки мы пытаемся как-то сбалансировать. Они все у нас в момент рождения разбросаны по разным планетам, по разным знакам. Где-то там больше, где-то там больше. Идеальный сбалансированный человек — это когда он все настройки пытается свести к нужному гармоничному балансу. Вот, в этом плане Овен всегда должен помнить о том, что у него обратная сторона — это весы. Ну и, соответственно, там, когда речь у нас о весах будет идти, мы будем вспоминать о том, что слабая сторона весов — это как раз-таки Овен. Весы очень часто отказываются от своих желаний в угоду желаниям другого человека. Это их слабость. Хотя это же и является их сильной стороной. Так вот, сильной стороной карты маг является то, что человек правильно понимает свои собственные желания. Слабая сторона мага в том, что он забывает о том, что кроме его желаний есть еще и другие желания. Он помнит только о своих желаниях. Вот об этой слабости забывать нельзя. Тогда у вас будет правильный, сбалансированный маг, который будет четко идти к поставленной цели, помогая и другим людям тоже как-то вот выбарахтываться из этой жизни. Вот, как-то так. Надеюсь, понятно объяснил. Думаю, это будет приятным дополнением к той лекции, которая у нас начитана по магу. Ну, по крайней мере, архетип Афины мне в этой карте, заходит очень хорошо. Так, правда, у меня сегодня вот так как-то. Хорошо. Так, вопросики, да? Что у нас там по вопросикам? Давайте начнем. Елена Пенькова. Канал замечательный. Для меня главное открытие прошедшего года. Спасибо большое. Только, девушки, пожалуйста, я вас умоляю, всячески прошу, не пишите, пожалуйста, мне в комментариях, что я гений.
Потому что я начинаю смущаться, и как-то, ну, это не очень правильное ощущение. Мало ли, вдруг я еще и поверю в то, что я в самом деле гений, и тогда все. Пиши пропало, тогда как бы можно вызывать санитаров от того, что человек, который поверил в то, что он гений, ну, вот он как бы теряет связь с реальностью. Вот, а нам бы, конечно, не хотелось. Нам бы не хотелось, да? Вот, как-то так. Ну, шутки шутками, ну, комментарии, конечно, дело очень полезное, но еще раз, не пишите, что я гений. Пишите, что, ну, вы почти гениальны, да, вы великолепны, вы мудры, но не пишите, что вы гений. Я что-то смущаюсь. Хорошо, хорошо. Так, вопросики, продолжаем. Вопросы. Очень нравится ваш прикид, лучше, чем раньше кепка, это пиратская бандана. Нет, это такая, как вам сказать, такая шапочка, что ли. Я себя гораздо, ну, во-первых, как бы у меня с прической, вы знаете, по старым видео, у меня с прической так не очень. Да, ну, вернее, полное ее отсутствие. Я как-то себя гораздо спокойнее чувствую в головном уборе. Может быть, это какой-то психологический выверт, да, в принципе, неважно, чем раскапывать и пытаться понять, принять и полюбить себя таким, какой я есть, мне гораздо проще шапку одеть. Я себе так больше нравлюсь, я так симпатичнее, такой весь опасный, да. Ну, шутки шутками, как бы, мне так нравится. Я считаю, что если мне нравится, это достаточный повод для того, чтобы выглядеть именно так. Ой, извините, забыл выключить этот самый, как его, телефон. Вот. Вот, собственно, выключу. Вот, девушки, если кто-то прямо сейчас мне пишет, вы же должны понимать, наверное, да, что я не очень могу сейчас на ваши запросы отвечать. Вот. Хорошо. Собственно, где там у нас дальше? Вопросы. Спасибо за ваши интереснейшие эфиры. Светлана присылает 1000 рублей. Светлана, круто. Спасибо большое. Это неожиданно, но прям очень приятно. Нет необходимости в таких больших донатах, но если, конечно, вы имели целью меня смутить, то у вас это получилось. Спасибо большое, очень приятно. Ваша поддержка очень приятна. Давайте вернемся к вопросам. Когда я отвечаю на вопросы, я себя как-то увереннее чувствую. Да? Вот видите, начал путаться тут в кнопках. Хорошо. Вот, архетип. В аналитической психологии структурный элемент коллективного бессознательного. Не путать с архетипическим образом. Что-то сильно сложно. Архетип это, ну, скажем так, архетип и есть архетип. На самом деле, если вы хотите, мне даже сложно сформулировать. Архетип это то, что воспринимается разными людьми одинаково. Скажем так, если вот по-простому, да, глядя, допустим, на того самого, на императора, да, на такого солидного дядьку с бородой, уверенного в себе, у вас возникает некое эмоциональное ощущение. Вот это эмоциональное ощущение у большинства людей, оно очень схоже. Вот это и называется архетип. Вот и все. Это что-то узнаваемое среди большого количества людей. То, о чем все... то, что все понимают примерно одинаково, да? Вот. Спасибо за большую работу. И вам спасибо за похвалу. Канал отличный. В самом начале не очень вас понимал, но теперь очень жду встречи с вами. Это знаете, это как вот это. Сначала не понял, да, а потом как понял, да. Спасибо, очень приятно. Вот, Людмила Плотникова пишет, что мне тянули луч миссии, выпало солнце, а под луч маг. Это значит, что мне нужно научиться совмещать в жизни эти две энергии. Это значит, что вам нужно уточнить в той самой школе Таро, в которой вам этот луч и подлуч из вас вытягивали, да, нужно узнать, что же это делать теперь-то с этим знанием. Да? От того, что они предоставляют эту услугу, но я не в курсе, предоставляют ли они объяснение того, что потом с этим делать. Да?
Поэтому тут за другие школы я никак выступать не могу. Понимаете, еще какой вопрос? То, что я так с иронией об этом говорю, не значит, что я считаю, что там они вот там обманывают, а я такой весь правильный, вам сейчас всю правду скажу, да, ручку позолотите. Ничего подобного. У всех людей разный взгляд на эту тему, поэтому, ну, если кому-то удобнее луч миссии, подлуч миссии, допустим, мне понятием луч миссии удобно иронизировать. Я поэтому, как вы заметили, и иронизирую. Мне проще обращаться с понятием смысл жизни. Да? Потому как очень многие люди спрашивают, в чем мой смысл жизни? Вот если свести до одной карты, до одного архетипа, у многих людей может быть смысл жизни в том, чтобы понять вообще, кто я такой, да, кто я по жизни вообще? То есть, ну, зачем я нужен в этом мире, да? Какую энергию, какую идею я могу принести своим существованием, чем я могу помочь другим людям? И вообще, что с моей помощью может быть продвинуто, развито в этом мире? Да? Как находить в себе вот ту самую энергию, чтобы продвигать свои собственные желания? Каким образом свое желание можно воплотить в этом материальном мире? Вот. Не очень коротко получилось, да, но тем не менее я думаю, что, учитывая все то, что было сказано в течение последнего почти уже часа, да, вот, как бы, я думаю, что более или менее понятно. Поэтому вопросы, что нужно сделать, чтобы партнер... В каких вопросах у вас проигрывалась карта маг? В вопросах отношений, работе? Например, вопрос от клиента. Что нужно сделать, чтобы партнер обратил внимание на меня? Но если что нужно сделать клиенту, то клиенту нужно... Ну, во-первых, это такой скорее бытовой вопрос, да, отношенческий. Я бы сказал, что по магу нужно понять, что же вы сами-то хотите, гражданин-клиент. Вот, например, если у клиента проблемы с партнером, то, соответственно, если идет совет маг, то, значит, клиент должен понять, вообще, чего я хочу от своего партнера, секса, детей или каких-то стабильных хотя бы отношений. Вот. И когда клиент поймет по магу, что же он хочет-то на самом-то деле, чего ему достигать со своим партнером вместе, вот тогда и партнеру станет полегче. Тогда станет понятно. Вот. Например, если мужчина у вас спрашивает, да, вот я к ней и так, и этак, со словами и без слов, да, а вот она что-то вот все никак не может понять, что я хочу. Ну, это в первую очередь потому, что человек по магу сам не очень понял, чего он хочет. Вроде бы жениться, но сперва хотелось бы просто сексу. Вот. Тогда окей, хорошо. По магу идет совет. Ты определись со своими желаниями. Ты ее замуж хочешь взять или ты с ней хочешь переспать? Если хочешь взять замуж, так прям так и скажи. Гражданочка, разрешите вашу руку и сердце. А если нет, если просто переспать, ну, тогда включается вариант «я старый солдат, не знаю слов любви», ну и прочее, прочее. Как там дальше нужно действовать. Главное, чтобы человек разобрался со своим собственным магом. Понял, что ему нужно сделать, да? Почему? Потому что такое маг? Это человек, который что-то хочет, машет волшебной палочкой, говорит этот самый ахалай-махалай сяськи-масяськи, или в худшем случае там авада кедавра, и осуществляет свое желание. Вот. И вот маг, это правильный маг, это когда вот этот самый добрый волшебник Амаяк Акопян радует людей. А злой маг, перевернутый и неправильный, это вот этот самый, тот, кого нельзя называть, да, вот, и машет палочкой и орет там авада кедавра, разойдись, сейчас всех убью. Вот и все очень просто. Как формируются и откуда берутся идеи и желания у мага? А вот это самое интересное, об этом никто не знает. И вот тут интерес в том, что маг, он как бы подхватывает желания где-то там сверху и как бы осуществляет их. Задача мага не понять, откуда приходят эти желания. Задача мага понять само это желание в себе. Понять, какое желание ты воплощаешь собой. Да? Нафига тебе это вообще нужно? Чего ты хочешь достичь этим своим желанием? Вот, то есть ты зачем на эту гражданочку
обращаешь внимание, жениться хочешь или в постель просто. Если жениться, ну так что ж тебе еще там надо, смерть, да, женись, да, как Иван Васильевич меняет профессию. Вот. Понимать, откуда там идет это желание, это скорее философский вопрос и, скажем так, тут уже не маг. Тут уже включается что-то более серьезное, более глубинное. Я бы сказал, что это ближе к отшельнику, с пониманием того, а почему именно у меня именно такое желание возникло, и что мне вообще с этим делать, с этим знанием, да, откуда. Вот отшельник, он уходит в себя в попытках найти ответы на те самые глубинные вопросы, на вопросы своих желаний. Вот. И по итогу, забегая вперед, забегая вперед, есть же уже у нас лекции до справедливости, по-моему, вплоть. По отшельнику человек в конце концов понимает, что он-то находится в середине вот этой самой центрифуги, колеса фортуны, колеса сансары и вот всей этой стиральной машинки, в которой мы так весело все с вами полощемся. Вот. И понимает, что раз там мы все живем в социуме, значит, наверное, будет интереснее всего с людьми-то и общаться, потому что человек-то это социальное животное. Вот. И весь интерес маг в жизни, он как раз и приобретает от общения с себе подобными. Ну и, соответственно, от помощи. И потихонечку он приходит все-таки опять в эти самые весы, да. То есть можно сказать, что по одной своей светлой, да, солнечной стороне он должен понять желание, а вот откуда желание, да, почему он хочет что-то сделать в этом мире, тут уже идет тема противоположного, да, тех самых весов и немножко немножко девы. Понимать, откуда идет желание, еще можно из высшей жрицы. Но высшая жрица вам не скажет от того, что она владеет принципом вот той самой недосказанности. Но уже само понимание того, что тебе хочется это из-за справедливости, да, желание это у человека идет из совести. Понимаете? А высшая жрица и есть у нас такой элемент совести. Но это уже разговор из следующей лекции, будет через недельку. Поэтому что? Поэтому те, кто еще не подписан на канал, подписывайтесь. Вот. И вот так весело, шутками, прибаутками, собственно, мы дальше и будем двигаться. Высшая жрица — это проявление совести и понимание того, что правильно, что неправильно. Принцип некой высшей справедливости, который, да, лично для человека воплотим, либо не воплотим. Почему маг что-то хочет? От того, что чувствует, что что-то тут не так. Да, маг хочет действовать от того, что хочет что-то исправить. Вот, что именно, на этот вопрос ответит высшая жрица. И как он это понимает, тоже идет из высшей жрицы. Ну, как бы не будем забегать вперед, а то, ну как-то, я вам за весь вечер все карты расскажу, что ли, да, весь тайный смысл, скрытый масонский, скрытая масонская информация. Добрый вечер, здравствуйте всем. Тут отвечают Льву. Видимо, формируется желание энергии из глубин космоса, и то по запросу. Думаю, что он всего лишь проводник сил Вселенной. По поводу того, что проводник сил Вселенной, ну, в каком-то смысле да, близко к истине. А вот из космоса, из какого космоса все это дело тянется, ну, скажем так, есть у нас две карты, которые предваряют этого самого мага, да. Из мира это все идет. Из мира, из шута, из желания начать что-то новое, оттуда все идет, тянется. Собственно, весь космос и есть в мире, да. Все, что нас окружает, является источником нашего желания. Вот, поэтому маг, когда он пребывает в абсолютном вакууме, когда он не ощущает мира вокруг себя, он не испытывает никаких желаний, поэтому и не является проводником никаких идей. Вот, кто у нас не испытывает никаких желаний от того, что он отключен от мира и погружен только в себя? Отшельник. Но об этом, скажем так, опять же, в следующих лекциях. Двигаемся дальше. Изучить, кто такая Афина, это то же самое, как хочешь стать хорошим эффективным менеджером, изучи труды Сталина. Ключевое слово «изучите». Ну так, если вы хотите что-то знать, нужно это знание взять и запихнуть себе в голову, чтобы его узнать.
потом немножко потрясти головой, чтобы эти знания рассыпались по нужным правильным полочкам, тогда, глядишь, выйдет какой-то вывод из всего этого знания, которое вы там себе перерабатываете. Вы же думаете, откуда я пришел к таким, как некоторые пишут, гениальным, да, выводам? Ну, может, не очень гениальным, а может и очень, кто же их знает, эти выводы. Много всего и изучал, смотрел, читал, обдумывал, и как-то так само собой раз, и разложилось все по полочкам. Ключевое слово «изучите». Соглашусь полностью. Изучать вообще надо. Если вы думаете, что вы сейчас просто сядете и без всякого изучения первоисточников что-то там в картинках поймете, ну, такое себе вряд ли. Вряд ли. Мага можно отнести к эзотерике и оккультизму? Можно, почему нет? Маг — это, в принципе, человек, который достигает своего желания какими-то методами. Вот, эзотерика и оккультизм — это тоже своего рода методы, просто непривычные, не те, которые у всех нормальных людей, а какие-то необычные, волшебные, эзотерические и оккультистские. Так. Маг, хотеть, желать с пониманием, чего же ты на самом деле хочешь. Ну как, чтобы что-то хотеть. Ну, если вы чего-то хотите и обратите на себя внимание, то рано или поздно вы поймете, что же вы хотите. Вот, поэтому, да, скорее так. Так, что там у нас дальше? Джасталкер пишет. Слышь, пацан, ты по жизни кто? Человек, у которого нет ни денег, ни семок. Ну, это тому человеку, которому нужны деньги или семки, да, вот тогда никто по жизни. А если как бы у вас есть все с собой, что вам нужно, тогда как бы вам все эти вопросы абсолютно не страшны. Вот. Я обычно на такой вопрос, когда у меня спрашивали там всякие такие опасные ребята из подворотни, слышь, пацан, ты по жизни кто? Я обычно отвечал, адмирал Иван Федорович Крузенштерн, человек и пароход. Вот, это их сбивало с толку и давало мне как бы фору в 5-10 секунд. Так, что писал Хайо Бансков о маге вкратце? Вкратце, что писал, не знаю, сейчас и не вспомню уже. Я давно Банскова читал. Бансков был для меня, трамплином, от которого я отталкивался в понимании того, что и как вообще следует в картах Таро понимать. Вот, поэтому я уже особо и не помню, что-то Бансков в магии писал. Возьмите книжку, вот, Банского прочитайте, я думаю, там будет понятно. Бансков более понятно объяснял, что он там по магу считает, чем я объясняю Банского. Вот, чтобы понять, что там хотел Бансков, нужно обращаться к первоисточнику, то есть к Банскову. Наташа, я так понял, сразу две Наташи, пишет: добрый вечер, Роман, как всегда, очень увлекательно, спасибо. Спасибо большое, и вам спасибо большое. Уже соскучился по вашим эфирам по Уэйту. Многим нравится эфир по Уэйту, хотя вроде бы там, все понятно, что там Уэйт, он и есть Уэйт. Нава Харин. Девушки, каждый эфир я вам прошу прощения за то, что не очень четко представляю, как читать фамилии. Я только что смогла присоединиться, поздно уже. Нет, не поздно, так в записи-то будет. Эфиры по Уэйту я буду сохранять всегда. Как можно трактовать аркан мир с магом? Зависит от ситуации, зависит от обстоятельств, зависит от характера человека, от характера клиента, от характера того, по поводу кого он задает вопросы. От контекста зависит. Сочетания карт, они по большому счету всегда играют в контексте. Не бывает такого, чтобы две карты во взаимодействии друг с другом давали какой-то смысл, который будет одинаковым в любой ситуации. Джасталкер пишет: Юрий Хан тоже интересно рассказывал про мага. Маг на самом деле не свободный, не вольный, а прикованный к определенным условиям, обязанностям и вынужден решать определенные ситуации. Имхо. То, что считает Юрий Хан, это как бы его точка зрения, и он абсолютно имеет на это право. Там опытный дядька такой, он хорошо понимает, о чем он говорит. Более того, он, наверное, даже
Очень похоже на то, что он даже слишком хорошо понимает, что он говорит, и не все его хорошо понимают. Вот там есть такая сложность с Юрием Ханом. Но тем не менее, я все равно на каждой лекции при любой возможности стараюсь его советовать и рекомендовать всем к просмотру. Если хотя бы одному из 10 зайдет его манера подачи и информации, то очень советую. Там очень много интересных вещей. Я не во всем с ним согласен, но тем не менее, кто-кто, а Юрий Хан однозначно стоит внимания гораздо больше, чем любой другой таролог, скажем так. Я не про YouTube говорю, а вообще, в принципе, про русскоязычный, скажем так, сектор интернета. В общем, можно сказать, что Юрий Хан это, ну, для меня, по крайней мере, это номер 1 таролог из русскоязычных. Ирина спрашивает: пан Роман, подскажите, если на вопрос, встречу ли я мужчину в загаданный срок, выпал маг, это значит, что встречу, или эта карта показывает меня и говорит, что все зависит от моих действий? Скорее второе. Эта карта говорит о том, что вам нужно показать свое желание и проявить некую активность. Четко понять, что же вы хотите от этого мужчины. Вот, собственно, в тот вечер, где вы планируете с ним встретиться, да, и что-то для этого сделать. Потому что маг, он не просто сидит и не просто ждет у моря погоды, что вдруг внезапно скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Он что-то делает для того, чтобы эта дверь скрипнула, и чтобы этот рыцарь на белом коне, да, вот этот суженый в голову контуженный, чтобы он все-таки зашел и сделал то, что нужно. Вот. Для этого нужно проявить какое-то действие, проявить свое желание в материальном мире. Есть у вас какая-то идея, витает в облаках, а неплохо было бы вот с этим гражданином как бы иметь что-то общее. Ну так нужно встать и сделать что-то для того, чтобы ваше желание воплотилось на материальном уровне. Хотя бы позвонить, договориться, сказать: ты знаешь, мне вообще ты весьма интересен, да, и прочее. Тут, опять же, все зависит от контекста, от ситуации, от вашего характера, от характера вашего партнера и прочее. Вот, как-то так. Пан Роман, подскажите, если на вопрос... Так. Да, это, собственно, и было. И был этот вопрос, да? Джасталкер. Дальше. Инна Юрченко. Умиротворенные действия примерно карты маг плюс мир. Действия не быстрые, но медленные, умиротворенные. Наверное, так. Может и так, а может и нет. Тут сложно сказать. Опять же, я предпочитаю полагать, что сочетания карт работают в разных ситуациях по-разному. Поэтому однозначно давать совет по сочетанию карт, ну, я бы не стал. Там есть разные варианты. Поэтому давайте про сочетание карт прям так с уверенностью говорить не будем. В Ангел, Роман, у вас на майке написано Лос-Анджелес, долина ангелов. Да это майка просто. Я не был в Лос-Анджелесе, и в ближайшие месяцы, наверное... Хотя, если пригласят там выступать, вот, могу и прилететь, если что-то будет интересное. Предлагайте, да, если вы... Мало ли, вдруг вы какой-нибудь устроитель международного семинара по Таро и астрологии, да, приеду, блесну своей гениальности. Я не знаю, меня этим комментом про гениальность меня так поразили в самое мурчало, да, что я прям не могу. Вот меня, ну, вы чувствуете, да, у меня слегка обостренный юмор сейчас. Извините, это такое временами бывает. СТ-футбол. Тоже так думаю, что пан Роман пришел в мир земной ангелом. Знаете, для ангела у меня слишком высокий избыточный вес. Никакие крылья не выдержат, худеть надо. Хотя за ваше мнение спасибо. Спрашивала, как трактовать. Спасибо за ваш ответ. Ну, трактовать, опять же, в зависимости от ситуации. Трактовка карты должна идти от ситуации, а не от карты. Понимаете? Если был вопрос про покупку квартиры и на итог выпал маг, подсуетитесь и все получится,
Тут скорее, ну, может быть, только в том плане, если вы четко поняли, что вам нужна именно эта квартира. Вот если вы прям чувствуете, тогда нужно включать всю фантазию и вот ту самую мудрость Афины, да, начинать боевые действия, расталкивать конкурентов локтями и прочее, и добиваться своего. По магу идет острое желание сбивать цену, да, идет острое желание добиться своего, да, то есть если вы хотите определенным образом добиться какой-то скидки, по магу нужно добиваться этой скидки, нужно отчетливо, четко показывать свое желание. Возможно, это будет решающим фактором в том, чтобы обратили внимание именно вот на вашу кандидатуру при продаже. Вот, или при аренде там причем, неважно. Но, опять же, во всем важен баланс. Важно действовать магом, важно действовать по Афине, а не по Аресу, который увидел и все, у него как это, фляга свистнула, и он побежал вперед, да, все побежали, я побежал. Вот надо по Афине действовать мудро, аккуратно, как это бить буду, аккуратно, но сильно. Роман, не совсем в тему, но можно ли Афину соотнести с королевой мечей? Я бы сказал, что Афину можно соотнести с аккуратной, нежной, мягкой королевой мечей. Это такой как бы совсем лайтовый вариант королевы мечей. Что-то общее в этом есть, но она скорее идет по этой линии в противоположность в Justice, справедливость. Тоже женщина, тоже сидит с мечом. И младший аркан королевы мечей. Некоторые тарологи, исследователи, скажем так, считают, что это королева мечей. Ну, королева мечей это Justice, только в профиль. Вот. Ну, это опять же такое вот. По характеру королева мечей, она действует рассудительно, спокойно. Рассудительно, да, там корень какой? Суд. Justice — это судебные дела, и вообще Фемида как бы богиня правосудия. Ну, вот, женщина с мечом — это Немезида, карающее правосудие. А Фемида — это такой вот советский суд, самый справедливый суд в мире. Скажем так, она же королева мечей. Так что это скорее противоположность, но по той же линии. То есть близко, да, но не стоит путать теплое с мягким. Александр Конусов, здравствуйте. Расскажите, были ли у вас ситуации, когда ситуация клиента вас очень потрясла, и вы стали ему переживать? Что делать, чтобы не включаться эмоционально и погружаться, и не погружаться, наверное, в проблему клиента? Ну, скажем так, слишком сильно, да, чтобы не заныривать. Это дело практики. Во-первых, у меня есть ряд тем, которые я избегаю рассматривать вообще в принципе, просто зная, что я не смогу сдержаться. Чаще всего это темы, связанные с деторождением, и темы, связанные с насильственной смертью, скажем так. Насильственная смерть мне просто неприятна чуть ли не на физическом уровне, мне очень сложно работать. Вот, ну, хуже всего, если там идет какое-то самоубийство, что-то такое. Вот это я не одобряю и не поддерживаю, и очень сложно переживаю такого типа работу. Вот. И, соответственно, с деторождением там у меня свои нюансы, я уж об этом рассказывать не буду. Там, ну, просто очень остро воспринимаю эту тему. Мария Лаврентьева, спасибо за 80 рублей, спасибо большое за поддержку канала. Вот. Продолжим, да, что же делать, если вот такая ситуация, когда ситуация клиента слишком потрясает? Ну, во-первых, я пытаюсь доработать до конца. Собрав волю в кулак, сделав какую-то паузу, там, заварить чаек, опять же, мятный чай я обычно в работе использую. Он как-то и расслабляет чуть-чуть, и позволяет как бы горлу не пересыхать, так скажем. Вот. Кстати говоря, я прошу прощения. Ну вот уже как бы чувствуется. Вот.
Если через некоторое время, 5-10 минут общения с человеком на какие-то там сопутствующие темы, я чувствую, что я все еще не в состоянии работать, тогда мы переносим консультацию либо позже, либо если я понимаю, что нет, вряд ли я вообще смогу эту тему разбирать, тогда я возвращаю деньги человеку просто в полном объеме, и на этом все. Ну а почему, зачем? Вот. Ну, что сказать, гений Роман. А это вы уже специально начинаете шутки шутить. Спасибо. Наташа, ангелы в наше время с разным весом могут быть, ведь мы, говорят, уже в 4-м измерении. Ну, говорят и кур даят. Вот, про 4-е измерение это вообще-то как бы время, если так хорошо подумать, да, потому как 3 измерения это у нас пространство, а 4-е измерение это время. Поэтому, ну да, мы, наверное, в 4-м пространстве, в 4-м измерении находимся. А по поводу того, что ангелы в наше время с разным весом могут быть, я не сторонник и не поклонник прям вот такого радикального бодипозитивизма, да, я считаю, что в паре с бодипозитивом должен как бы идти хороший медицинский анализ твоего бодипозитива. И, конечно, любить себя и все свои лишние килограммы это хорошо, но важно помнить еще и о диабете 2-го типа, и болезни суставов, о болезнях там сердечно-сосудистой системы и прочих всех вот этих прелестях избыточного бодипозитива. Поэтому как бы позитив позитивом, но и слишком много сахара тоже плохо. Вот. Суженым осужденным на голову кантуш. Да-да-да, где-то так, где-то так. Если взять высокий смысл, Ирина спрашивает, если взять высокий смысл карты, зачем я живу? Какая моя миссия на Земле? Знаете, вообще, если так сказать, миссия-то она у каждого человека придумывается самим человеком. Миссия человека — это поведение человека, которое для него комфортно в его, скажем так, материальном воплощении. Вот для меня миссия — это быть тарологом от того, что мне комфортно, интересно, весело и как-то более или менее окупается быть тарологом. Вот и вся моя миссия, можно даже с большой буквы «Ми», вот, на Земле, можно даже с большой буквы «Зе». Поэтому, скажем так, человек сам себе рисует эту миссию на Земле, если он по магу понимает, что и как там происходит у него в желаниях. Вот. Спасибо большое. Жанна присылает 500 рублей. Спасибо за доходчивую подачу информации. Жанна, вам спасибо за поддержку канала. Деньги непременно будут потрачены на что-то полезное. Там, допустим, на кофе с пироженкой. Почему полезное? Потому что кофе с пироженкой позволяет поднять сахар в крови, а мозг питается в основном сахаром. Ну и потому что еще я кофе с пироженкой тоже люблю. Но стараюсь не злоупотреблять. Спасибо большое. Так, вот как-то так. Миссия выстраивается человеком в первую очередь. И в самом начале этого пути человеку важно понять, что же он хочет-то. Какую миссию на Земле он хочет воплотить. Вот. Поэтому маг — это самое начало, первое желание. Это когда человека озаряет. Так я аж вот этого вот хочу на самом-то деле. Да? Вот. Хочешь? Ну окей, идешь и делаешь. Но опять же, не просто по Арису, по перевернутому магу. Да? Хочу и все тут. Вот. Да и все. Да? По Афине. Аккуратненько, вовремя, с чувством, с толкой и с расстановкой. Потому что вопросы миссии на Земле с кондачка не решаются, дорогой посол, а нужно посовещаться с товарищами. О май гад, карты Таро уже в Википедии инфу размещают, куда катится мир. Редакция последняя 11 сентября 2021 года Таро Рейдер. Это описание даже есть. Да ладно, Википедия хорошее дело. Что? Там много всякой интересной, полезной информации, которая будет для вас абсолютно бессмысленной, если вы будете рассматривать ее только в Википедии. Потому что нужно как бы информацию в Википедии, такой общий взгляд, сравнивать с тем, что и как другие люди, умные и не очень, думают о том предмете, который вы рассматриваете в Википедии. Википедия очень хороший инструмент для
быстрого поиска, для того, чтобы понять, что и как. А потом уже дальше копать, соответственно, нужно уже лезть в первоисточники. А первоисточники, они где? Это там, откуда вот те же самые товарищи в этой самой Википедии эту информацию берут. Потому что она ж не с кондачка в этой Википедии там появляется. Кстати, что там по предметам на столе у мага? На столе перед мужчиной лежат 4 предмета, уже не имеющие связи с алхимией, а символизирующие 4 масти младших арканов Таро. Это так? Почему это они не имеют ничего общего с алхимией? Они как раз вот с алхимией-то общие и имеют. Потому как меч, жезл, кубок и пентакль — это земля, вода, огонь и воздух. Это 4 стихии. 4 стихии в алхимии, в астрологии. Просто Таро — это своя символика. Но это те же самые 4 стихии. Да? Они же не теряют смысл. Если вы начинаете говорить на другом языке, это же не значит, что вы говорите теперь о чем-то таком, чего не существует в реальности. Да? Если, допустим, у вас на столе чашка чаю, да, то для англичанина это a cup of tea, да? Слова вроде разные, форма разная, вот, но смысл-то тот же, это те же самые 4 стихии. Татьяна, спасибо большое за 500 рублей, спасибо большое за поддержку канала и всей нашей компании, спасибо. Вот, поэтому можно сказать, что абсолютно прямое отношение к алхимии эти 4 предмета и имеют. Это те самые 4 алхимические стихии, которые есть везде, в картах Таро в том числе. Вот. Почему это они не имеют ничего общего? Очень даже имеют. А что за жезл все-таки у мага в руке вскинутый вверх? Смотрите, это символика того самого желания. Это волшебная палочка, да? Жезл — это жезл. Жезл — это не столько волшебная палочка, да, который... То есть, смотрите, есть... Можно сказать, что жезл ближе к понятию посохи. А вот волшебная палочка ближе к понятию магическая волшебная палка. Да? Жезл. То вот в русском языке слова даже чуть-чуть путаются друг с другом и приобретают другой оттенок. Жезл в руке мага, да, вот та самая волшебная палочка, она не столько не имеет ничего общего. Это, скажем так, свое воплощенное желание, которое маг ухватил вот в этом макрокосме, да, допустим, и понял, вот оно то, чего я хочу. Вот с помощью этой волшебной палочки, с помощью этого волшебного желания, да, человек и делает все свои дела. Вот я хочу, я четко знаю, что я хочу, я упускать свой шанс не буду. Вот волшебная палочка — это желание самого человека. Это копье, которым действует этот самый Марс или Арес и та же самая Афина. Почему? Потому что, почему, допустим, не дать Афине в руки меч? Потому что Афина точно знает, чего она хочет. Это как указующий перст. Меч, он бьет как бы всей плоскостью. Он режет, он разделяет на 2 части. Основная функция меча — разделять. А функция вот этого жезла острова, да, вот этого копья Афины, Ареса, Марса, вот, это указующий перст. Вот это я хочу. Конкретно это. Уберите все другое, я хочу вот это. Вот, как-то так. Описание в Википедии маг, также фокусник, фигляр, карта номер 1 старших арканов в колоде Таро. Маг, да, это как бы одно из значений: маг, фокусник, фигляр. Пожалуйста, что такого? Там как бы в Википедии много пишут. Ну, знаете, как на заборе тоже пишут. Бабушка присмотрелась, а там сучок на самом деле. Получается, и высокий смысл мага, и бытовое одно и то же. Пойми, чего хочешь, и действуй. Так высоту смыслу мы придаем сами. Наши желания, они воплощаются на любом уровне. Важно, как вы это будете делать. Вот и все. Вот. Про 4 предмета, это как написали Вики. Вот у меня тоже удивлена, почему-то не имеют значения. Да, я ж говорю,
про Википедию, ну, как бы, если вы думаете, что в Википедию пишут только специально обученные люди, да, то нет, Википедия это сайт, где вы при должной сноровке и при определенном желании можете написать что угодно. Вот, поэтому люди, которые не очень понимают Таро, но очень его любят, могут как бы там писать статьи как бы от того, что им это нравится, интересно, и они как-то вот там что-то пишут. Если внимательно рассмотреть сам деревянный стол, там нарисованы определенные символы. Ну да. Еще отдельно можно рассмотреть тему про цветы, которые цветут, растут рядом с магом, имеющий цвет белый и красный. Ну, об этом было в основной лекции. Это символика того, что человек воплощает вот те самые божественные стремления, да, на материальном уровне. И они вырастают в виде каких-то определенных итогов. Да? Это могут быть красные, то есть какие-то более приближенные к материальному миру желания, какие-то более низменные, более человеческие, более животные такие, и какие-то более светлые, белые, да, тут у нас разница красный и красный и белый, это как две составляющие нашего земного человеческого существования. Человек как животное со своими желаниями, да, и человек как высокодуховное существо с какими-то божественными стремлениями. Вот вам красный и белый. Вот и все. Вот, как-то так. Ну, надеюсь, пояснил. Девушки, спасибо большое. Девушки, парни, спасибо всем за донаты еще раз. Вот. Камера скоро приедет. Вот, обязательно сниму, как она выглядит, что она, зачем я собирал на новую камеру. Ну и, наверное, я надеюсь, следующий эфир уже будет у нас с новой камеры. Благодаря всем вам. Ну и следующий эфир у нас что? Следующий эфир у нас в четверг, там по Монаре у нас, как обычно, по четвергам неприличные эфиры, да, выходят, но это уже для спонсоров канала. Такова специфика YouTube. Символ бесконечности — это что над головой мага и как понимать человеку? Об этом есть в лекции общей по магу. Там есть про Ураборос, что такое Ураборос. Это скорее движение по кругу, повторение одного и того же. И об отсутствии необходимости изобретать велосипед, так скажем. Роман, а маг денежная карта, он не бедствует, а если карта перевернута? Ну, скажем так, человек, который правильно достигает своих желаний, да, он не бедствует. Вот. Но о деньгах там говорить может только Пентакль сам, да. То есть, в принципе, можно сказать, что при определенном желании, как бы, деньги у человека могут быть от того, что он все может из того, что он захочет, если будет хотеть правильно и осуществлять свои желания тоже правильно. У него уже, в принципе, все есть, да. Человеку считается, что человек получает некое желание не просто так, а потому что у него уже есть потенциальная возможность это желание осуществить. Другой вопрос, хватит ли у него смелости и сил. А это уже вопрос к самому человеку. Маг то, что я хочу и планирует и делает, он может быть манипулятором? Нет, я бы не сказал. Это такой смысл, который ему часто приписывают, но я не вижу манипуляции. Маг — это воплощенное желание. А манипуляторы, они заставляют других людей хотеть то, что они там хотят, да? Другие люди даже и не подозревают, что осуществляют желание другого человека. По магу сразу видно, чего он хочет. Маг может заставить, принудить, да, но манипулировать, то есть обманывать, да, делать вид, что ой, я этого не хочу. Нет, этого вряд ли он будет делать. Да, маг — это манипулятор, может. Я бы не сказал, что он манипулятор. Манипулятор скорее, знаете, какая карта ближе всего к манипуляции?
как ни странно, все говорят про дьявола, что он манипулятор. Вот дьявол в самом деле манипулятор. Это та же стихия, это тоже работа с желаниями, тоже огненная стихия. Но вот тут он уже привязывает желания людей к себе. Он действует, оперирует желаниями других людей. А маг оперирует своим желанием. Ему, понимаете, Овну проще сделать самому. Вот магу проще самому сделать, чем доказывать другим людям, что и как нужно делать. Понимаете? Ему проще и быстрее самому сделать, чем манипулировать кем-то. Вот, как-то так. Это скорее молодой человек или любой возраст подходит под эту карту. Я бы, ну, смотрите, я по старшим арканам не определяю возраст просто потому, что это не очень удобно. Ярче всего маг проявляется у маленьких детей вообще до 7 лет. Вот маленький ребенок, вот он ярче всего дает понять, что он хочет. Он сразу понятно. Дай! Хочу! Все понятно. Ну, вот такой как бы примитивный подход, но крайне действенный. Потому что дети, они не парятся. Если им что-то надо, они приходят и говорят: мам, там, хочу писать, какать, кушать там. Вот. Совсем маленькие вообще сказать не могут, просто орут. Вот. А потом уже после 7 лет их там мама с папой научают, что вот, нельзя так открыто говорить о своих желаниях, иначе люди решат, что ты какой-то там жадный, только себе хочешь, нужно думать о людях, подумай о родителях, там бла-бла-бла, это все. И все, там человек поехал уже по этим рельсам, уже сам не может понять, а как же правильно-то воплощать свои желания в эту жизнь. А гражданин Иисус сказал, что будьте как дети и спасетесь. Если вам что-то хочется, ну скажи ты, все, скажи ты как это, словами через рот скажи, что ты хочешь, и ищущий да обрящет. Вот как-то так. Молодой человек, да, я понял. Что думает о вас данный человек? Выпадает маг. Трактовка какая будет? Зависит от ситуации, зависит от человека, зависит от контекста. Добрый вечер всем. Здравствуйте, Игорь, только мы уже заканчиваем потихонечку. Поэтому как бы вы тут врываетесь уже под занавес. Бизнес по перевернутому магу. Это честная история? Я бы сказал, что по перевернутому магу есть сомнения по поводу того, вообще правильно ли к цели идет товарищ. Вот. Перевернутый маг не очень четко понимает, что он хочет, либо ошибается в своих желаниях. С таким человеком опасно сотрудничать просто потому, что он, ну, скажем так, добивается своих желаний очень странными методами, порой чрезмерно жесткими. Да? То есть это вот тот самый Арис, который не особо считается с разумом других людей, не особо считается желаниями других людей и не приемлет критики, не приемлет, как сказать, альтернативы. Я хочу и все тут. Вот, и понеслась, да, да мне пофиг, что вы там об этом думаете, я хочу и я делаю. Все на это. Как-то так. Жанна Полякова, спасибо огромное. Жанна, и вам спасибо. Вам тоже спасибо. Роман, по вашей схеме карт в центре находится абсолют, та самая точка, откуда все начинается. Это не то, чтобы абсолют, ну, это такой условный абсолют для условного коня в условном вакууме, да, то есть, как бы, ну, нужна же какая-то точка отсчета, да, какой-то приблизительно идеальный человек, который должен быть вот таким правильным, и о себе не забывать, и о других людях заботиться, и прислушиваться к авторитетам, но и иметь свое собственное мнение, да, это я вам сейчас противоположные карты все описываю, да, вот, и понимать мир вокруг, и понимать, как этот мир устроен, да, ну, в общем, сходится все примерно в центре. Но так как у нас нет, как бы, мир наш не идеален, поэтому люди все шарахаются где-то там, кого в один угол сносит, кого в другой, в общем. У кого там в каком-то, там самом, в каком-то доме целый стеллариум, да, там повалялись там все планеты, либо большая часть, его зашарашивает в одну сторону, он теряется там.
однобокий подход к жизни выходит, да. Поэтому, ну, можно сказать, что центр это абсолют, но условно, условно. Человек швейцарский нож. Юлия, я не смотрел, и что-то как-то я, как это сказать, стремаюсь, да, это кино смотреть. Я не сомневаюсь, что там интересная тема. Вот. Но вот что-то на это кино у меня нет желания. Как пройдем таможню? Вы полмак. Как бы вы прошли? Я бы прочел уверенно и с ощущением своей собственной правоты. Я бы прошел таможню смело, решительно и честно. Сказал бы, я вот, как это, я в отпуск еду. Мне нет смысла что-то с собой вести, я еду в отпуск. Я четко знаю, что, где я хочу. Я четко обозначиваю свои цели. Знаете, вот этот вопрос у таможенников, да, с какой целью пересекаете границу? Вот по магу нужно четко сказать. Еду туда, там, навестить тещу, да, или, допустим, еду в Швейцарию за сыром. Вот. И когда вы ведете себя уверенно и открыто показываете свои желания, тогда у таможенников к вам вопросов не будет. Вот. Но чтобы пройти правильно, нужно быть абсолютно уверенным в себе. А это не у всех удается, не у всех получается. Про абсолют. Ну, может быть, про абсолют. Да, Юлия, может быть. Но, опять же, я не знаю, о чем там кино, я не видел. Поэтому, как бы, прокомментировать ваш комментарий тоже не могу. Благодарю. Думаю, хватит мучить Романа вопросами. Поддерживаю предыдущего оратора. Хватит мучить Романа вопросами. Я, конечно, так еще долго могу, но как бы сегодня день был несколько тяжелый, и голова уже тоже несколько тяжелая, поэтому я уже пойду отдыхать. Да и у вас там время позднее, откуда вы там смотрите, неважно, я подозреваю, у вас время позднее. Так что будем сегодня заканчивать. Вот, увидимся со спонсорами в четверг на неприличном эфире, со всеми остальными в воскресенье. Вот, ну еще там я планирую планирую все-таки доснять видео. Я написал таки текст. Вот, и буду как-то этот текст вам представлять в интересном виде, чтобы вам было интересно. Вот то самое обещанное видео про Санта-Клауса, про Корчуна и вот это вот все, да, про злого Санта-Клауса, скажем так, с рогами и копытами, и это вот все. Добренько, все, спасибо всем за эфир, спасибо за ваши вопросы, огромное спасибо за донаты, и увидимся на следующем эфире. Всем пока-пока, до свидания.